Город Костерево, улица Горького. Жильцы 10 квартир 14 дома остались без отопления в конце октября. А как греетесь? Когда батареи холодные, Да. вон вода стоит и грею. То есть газом, да? Или это. А обогревателей нет у вас, да? Не, мы бросили, когда у нас все порядок был. Ранее по ходатайству инициативных жителей дом включили в программу капитального ремонта. Один из обязательных пунктов проекта – замена системы отопления. Подрядчик из Юрьев-Польского выполнил все работы еще летом, однако на старте отопительного сезона оказалось, что не все так радужно. С нашей стороны мы дважды письменно обращались в фонд капитального ремонта для устранения вот этих неисправностей. Кроме того, практически ежедневно наше должностное лицо отдела жилищно-коммунального хозяйства контактирует с фондом капитального ремонта и непосредственно с подрядчиком. Проводили здесь встречи и с жителями. Якобы была проблема недопуска в квартиры подрядчика и представителей фонда капитального ремонта, но по их просьбе жители моментально откликнулись, и 17 октября текущего года им была предоставлена возможность пройти во все помещения, во все жилые помещения для осмотра системы отопления. Прошло 10 дней, но проблема так и не решилась. Дошло до того, что представители фонда капремонта пытались опытным путем выяснить, почему отопление не доходит до части жителей дома номер 14. Когда я последний раз сюда приезжал, мы со специалистами поочередно пробовали отключать весь дом по подъезду, постоянно смотрели, какой объем теплоносителя поступает в магистральные сети. Жалобы на отсутствие тепла дошли и до администрации Петушинского района. Там отреагировали моментально. На место выехала заместитель начальника управления жизнеобеспечения, цен и тарифов администрации Петушинского района Елена Суворова. Она пообщалась с жителями, пообещала решить проблему в самые кратчайшие сроки, пригласила представителей фонда капитального ремонта, специалистов местной управляющей компании. С руководителем фонда мы обсудили причины возможные, так как они уже здесь действительно неоднократно выезжали. По их словам, на сегодня уже после нашего звонка, конечно же, сюда прибыла бригада, необходимая для возможности выявления причины и устранения ее. Проблемные участки нашли с помощью специальных камер, которые погружали внутрь стояков. Тепло костеревцам дали в тот же день. Теперь наиболее проблемный вопрос – это перерасчет, ведь люди, которые на 1,5 месяца остались без отопления, продолжали оплачивать счета Владимиртеплогаза. А также вопрос по поводу перерасчета платы, так как отопительный сезон был начат с 18 сентября. Прибор учета на данном доме не введен в эксплуатацию, он, точнее, выведен из эксплуатации ввиду необходимости его поверки. Плата за отопление начисляется по нормативу. Соответственно, людям необходимо делать перерасчет. Люди не должны за это платить, однозначно, мы это понимаем. Единственное, мы не понимаем, как это будет компенсация, кем будет осуществлен перерасчет. Поэтому в настоящий момент этот вопрос прорабатывается. Надеемся, что все будет устранено. Если вдруг ситуация повторится и проблема с отоплением возникнет вновь, отмечает Елена Суворова, администрация города будет обязана обеспечить нормальную температуру в квартирах костеревцев. Если еще долговременно не будет возможности устранить данную причину, необходимо выполнить работы по обогреву жителей, то есть либо закупить какие-то электрообогревательные приборы, установить гражданам. Как бы там ни было, в дом на улице Горького вернулось тепло. Однако вопрос по-прежнему остается на строгом контроле администрации Петушинского района. Александр Милованов, Владислав Лещук, Андрей Эйзнер, телевидение Петушинского района.